Пап. Папа. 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 Если это видео окажется в правильных руках, то оно станет популярным. Хайпанем немножечко. Продолжаем хайпить. Данное видео фейк. Я не понял. Кто не понял? Я не понял. Кто не понял? Это какой-то заговор. Полезная информация. Хайпанем немножечко. Продолжаем хайпить. Кто все эти люди? Я решил начать с новостей интернета. Сегодня мы попытаемся разобраться в этом. Рифмы, панч, скетч, вайны. Я все осознал. Виноват Навальный. Эта неделя запомнится как страстная. Вам придется поверить мне на слово. Мне пришлось столкнуться с аномалией. Кто виноват? Навальный. Я не понял. Кто не понял? Я не понял. Кто не понял? Это какой-то заговор. Полезная информация. Кто не понял? Я не понял. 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 Хайпанем немножечко. Продолжаем хайпить.